Виступити, після цього ми починаємо напевно найважливішу частину нашого віче. Будь ласка. Уважаємо Києвлянки, я київлянка. І живу здесь совсем недалеко. И меня больше, чем кого бы то ни было, может раздражать Майдан. Правда? Если я здесь рядом живу? что хочу вам сказать, дорогие мои. В 4 часа утра зимой, когда Руслана кричала «Киев, вставай!», мы встали и пришли защищать Майдан. Ради чего мы пришли? Мы пришли для того, чтобы сменить власть, сменить систему власти. Мы пришли для того, чтобы... чтобы люди, которые крали миллионы и миллиарды, ушли в небытие. Так? Да. так мы пришли на Майдан, тогда зимой, чтобы были созданы антикоррупционные комитеты в каждом министерстве, и чтобы люди непорядочные и нечистые на не могли работать в этой власти. Так? Да. они Мы пришли для того, чтобы сменились суды. Ибо я работаю в компании с иностранными инвестициями. И моя компания вынуждена была уйти с этого рынка, потому что они не смогли отстоять свои корпоративные интересы в судах, в наших украинских судах. Мы чтобы прошла смена наших судов, чтобы они изменились коренным образом, чтобы они перестали работать по указке Нашей власти, так? Да. Да. Вот для чего? Эбилеция, вот для чего в стоял Майдан? с Какой целью он стоял? Скажите, пожалуйста, При... ушел Янукович, пришел Порошенко, ушел Попов, пришел Личко. Что-то изменилось Нет. в нашей стране? Почему же в таком случае должен уйти Майдан? Может быть я чего-то не понимаю? Может быть у меня два образования, которые не дают мне понять, почему Майдан должен уйти? Как вы считаете? Я считаю, что Майдан должен стоять. Правильно. Да, мне громко, потому что я живу здесь рядом. Мне грязно, да, мне грязно, потому что я живу здесь рядом. Но я считаю, что если мы сейчас, именно сейчас, уйдем и не сменим систему власти, чтобы олигархов отстранить от власти, ничего не поменяется в нашей стране. Я готова жертвовать своим временем, хотя у меня его немного, но я прошу опять выходить. И в 4 часа утра тоже. И мы будем эту полноценную власть и проведение рекордов, настоящих рекордов. И только тогда мы сможем пойти по демократическому пути. Когда реформа с нелавичным стругом Да, да, да! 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 И да! дорогие мои, слава Украине.